В юности мы часто проводили время возле пруда, разжигали костер и сидели там до позднего вечера. Часто такие наши посиделки тянулись далеко за полночь. Однажды, вооружившись хитрыми съестными припасами, мы отправились на одну из таких посиделок. Стояла середина лета, вечера были очень жаркими. Придя на пруд, мы первым делом искупались, а дальше начали собирать хворост, готовить костер. Все было как обычно. Мы ели, пили, рассказывали страшные истории и не очень, и просто весело проводили время. Домой мы не торопились. И время довольно быстро пролетело, часы перевалили за полночь. Когда уже близилось время возвращаться, произошло нечто ужасное. Из кустов, которые были рядом, появился силуэт женщины, и лица не было видно, и вся она была какая-то словно мокрая. Одежда напоминала лохмотья, руки свисали далеко вниз. Она стала манить нас ласковым женским голосом. Мы оцепенели от страха, прижавшись ближе к огню. Настолько, насколько это было возможно, чтобы не обгореть. Мы смотрели на нее, в то же время смотря в другую сторону, по сторонам. Вдруг там еще кто-то будет, дабы не угодить ему в руки. Мы быстро заметили странную особенность, что женщина не выходит на свет, оставаясь все время в тени. Костер ее не освещал, и вот один из наших товарищей хотел показаться самым смелым, он стал подходить к ней, при этом спрашивая имя и что она здесь забыла, кто она такая. Только он подошел на границу света и тьмы, как тень какой-то большой руки, показавшаяся оттуда, схватила и резким рывком затянула его к себе. Эта женщина словно превратила в черное пятно, которое всосало нашего товарища. Он издал резкий крик, который тут же затих. Мы были в ужасе. Кто-то рыдал, большинство не могли произнести и слова. Стало ясно, что подобных действий, таких как только что сделал наш товарищ, проводить не надо. Дальше возле пруда воцарилась гробовая тишина. Было слышно только потрескивание костра. Слава богу, дров у нас было достаточно. И остаток ночи, прижавшись друг к другу, как можно ближе к свету. Как известно, летняя ночь короткая, и только взошло солнце, которое осветило окрестности, мы увидели, что нашего товарища нигде нет. Мы, не чувствуя ног, побежали домой. Там уже нас искали родители. Увидев нас, они не на шутку обеспокоились. Мы им тут же рассказали историю, которая произошла с нами ночью. Недолгие поиски, которые проходили весь день, вскоре дали свой результат. Наш товарищ был найден, точнее были найдены его останки. Он был практически растерзан, но странная особенность – крови практически не обнаружена, словно ее всю выпили. Расследование шло полным ходом, ведь дело было громким, и вскоре это расследование дало свои плоды. В соседнем районе был найден мужчина, у которого были маниакальные наклонности, который занимался тем, что вечерами колесил по окрестности и убивал одиноких детей, издеваясь над их телами. Говорили, что он успел убить 5 детей. Он дал показания, что нашего товарища он убил также. Дело было, естественно, закрыто. И отголоски этой странной истории давно-давно уже стали легендами в нашей округе. Хотя уже прошел приличный срок, родители до сих пор стараются в темное время суток не отпускать своих детей далеко от дома. Но мы, которые пережили эту ночь, мы знаем, что, скорее всего, этот мужчина оговорил себя. Ведь это было что-то, нечто другое, что-то потустороннее.